Нещодавно в центральній районній лікарні міста Синельникового, що на Дніпропетровщині, відбулася надзвичайна подія. 7 березня в пологовому відділенні цієї лікарні померла породілля. Врятувати не вдалося ані маму, ані ненароджену дитину. Все місто облетіла чутка, що подія трапилася внаслідок нетверезого та некваліфікованого персоналу, що саме чергував цього дня. Саме в такому світлі ця надзвичайна подія була відображена в багатьох, в тому числі і в центральних засобах масової інформації. Того самого дня розповідають родичі Тетяна, жіночий колектив пологового відділку гучно відзначав 8 березня. Породілі їм скаржили, що на ранок ніяк не могли дочекатися уваги медиків. А у свята, тим більше казали, що уже супросим бралися нові чи не вчать 8 березня. У Синельниківській лікарні на Дніпропетровщині. Рідні загиблої кажуть, у відділенні було гучне застілля, і лікарі просто не зважали на жінку із переймами. За однією з версій її навіть вкололи препарат, який уповільнює процес пологів. Кому та для чого потрібно було розповсюджувати подібні чутки, принижувати честь та гідність синельниківських медиків становити неважко. А от об'єктивно розповісти жителям регіону про справжній стан справ, посилаючись виключно на документи, що вже на сьогодні мають місце, та свідчення осіб, що безпосередньо були так чи інше причетні до цієї події, є просто нашим обов'язком. Тож, як проте говорить головний лікар Центральної районної лікарні Довгань Петро Васильович, ситуація відбувалася. самый так. 7 марта 2013 года в отдельном отделении Синеливковской центральной районной больницы случилась трагедия. Умерла уроженец. Эта трагедия прежде всего для семьи, потому что они потеряли мать, дочь. Я сегодня приношу искреннее соболезнование по поводу этой трагедии всем родственникам, членам семьи. Это трагедия и для коллектива, потому что смерть роженицы в родильном отделении – это действительно трагедия для нас. Но, к сожалению, бывают те ситуации и те патологические процессы, которые приводят к невозвратимым потерям. Роженица поступила в родильное отделение в 19 часов 55 минут 7 марта. в родильный зал после оформления документации. Проведены те манипуляции, которые должны проводиться при приеме роженицы, поставлен внутривенный катетер. Но в 20 часов 30 минут разыгралась трагедия. В внезапно наступила остановка дыхания и сердечная деятельность. Бригады врачей, акушер-гинеколога, реаниматологов были выполнены все весь комплекс сердечно-легочной реанимации. Однако та тяжелая патология, которая имелась у роженицы, не позволила завершить эти мероприятия успешно. Роженица скончалась. Какой диагноз у померла? На сегодня я могу уже озвучивать этот диагноз. К сожалению, до сегодняшнего дня мы не имели гистологического заключения. Есть уже историческое заключение. Это массивная эмболия околоплодными водами, шок. В том виде, в котором возникла эта патология, она практически приводит к стопроцентной летальности. Прокомментуйте, будь ласка, по поводу ЗМИ, которые до вас приездили, и ту информацию, которую они давали. Ну, к нам приезжал 11 канал. Хотя информация была озвучена несколько раз и по каналу СТБ. Когда приехал 11-й канал, я корреспондента просил, вроде бы мы все согласовали, что после результатов исследования во вторник мы встречаемся, и мы полностью даем картину всего того, что случилось. Однако, к сожалению, Наши договоренности выдержаны не были. Меня снимали скрытой камерой. И та информация, которая давалась, она давалась с непроверенных источников. Я понимаю родственников. Я понимаю их боль. И то, что они говорили на камеру, они искали любую маленькую ниточку найти то, что мы не так сделали, чтобы спасти роженицу. Однако я не понимаю средства массовой информации, которые, на мой взгляд, должны давать проверенную и правдивую информацию. Ведь на этот случай ночью вызывался наряд милиции. Были понятые, которые не работники нашего учреждения, с которыми я уже переговорил, которые как и я, я категорически отрицаю любые празднования в родильном отделении, тем более употребление спиртных напитков. Персонал приложил максимум усилий для того, чтобы этого не случилось. Но, к сожалению, эта патология, где бы она ни случилась, она бы заканчивалась одинаково. Трагически. Еще раз выражаю глубокое соболезнование родственникам. Дай Бог. Щоб у нас ніколи більше это не повторялося. Те, що інформація головного лікаря відповідає дійсності, свідчать і в тому числі свідки, не медики, що на той час з тих чи інших причин були присутні в лікарні та не з власної волі стали свідками події. Звісно, по приїзду нам показали це місце, де знаходиться розумниці. Она сначала дала устное пояснение, что произошло, как, какие были действия. Потом это было все задокументировано. Под запись мы были допрошены сотрудниками. Ну и проводился осмотр трупа. Для осмотра были приглашены как раз в этот момент подъехавшие знакомые матери умершей. И они были члены которые... А сотрудники все были трезвые? Сотрудники были все трезвые. Действительно, мама работала на смене как раз, на нашей АЗС. Ей позвонили, конечно, с ней был удар в это время с мамой. Потому надо было что-то узнать, живой или ребенок. Потому как, я так поняла, муж роженицы живет в селе. Я живу здесь в Синельниково, Потому я приехала в роддом узнать хоть какую-то информацию. Ну, через пять минут вышла та же медсестра и говорит, пройдите, пожалуйста, в родильное отделение. Мы пришли, увидели исследователя. За столом сидел врач и реаниматолог, молодой человек. Была заведующая отделением, и было еще две ну, медсестры, медсестры, акушерки. Значит, все они были в адекватном действительно состоянии. Смогли нам все рассказать, ну, вкратце, то, что они могли нам сказать, что случилось. Действительно, в состоянии было нормальном, никаких не было там ни спиртных напитков, ничего. Врач-реаниматолог вообще был очень расстроен, это мы заметили. Они нам все рассказали, но мы смогли потом передать это матери. Ну и понятно, уже мы потом были понятыми, потому что уже следователь, это действительно там в рту была трубка. Зрозуміло, що ведеться слідство. Без сумніву істина буде встановлена. Встановлені причини та особи, якщо такі є, винні в тому, що відбулося. Але сьогодні, як ви, шановні телеглядачі, змогли переконатись, звинувачувати медичних працівників в неіснуючих гріхах на очах у жителів всієї України, робити з них алкоголіків та бездарів, немає, на наш погляд, права ніхто. Ми висловлюємо співчуття близьким померлої, без сумніву, те, що відбулося, є трагедією.